Короче, приехал друг на десятке. Сцепление тросик смазать. Ну-ка, пожмакай. Сейчас будем смазывать, тросик снимать и смазывать. И вот там надо прикрутить две гаечки, вон, которые держат эти шланги. В общем, закрутили те две гайки. Поджали эту корягу. Сейчас будем смазывать трос. Решили сначала сейчас просто скинуть с вилочки трос. Поднимем трос кверху и попробуем так сначала промазать и продавливать будем. Там уже посмотрим. Если не поможет, то будем снимать полностью весь трос вместе с педалью и промазывать уже полностью. Так, под капотом все смазали, теперь смазали еще все около педали, то есть тут также трос, и там есть втулочка, которая крепит трос к педали, и сама втулочка педали тоже все промазали. Сейчас будем собирать и пробовать. Все смазали, сейчас будем проверять. Все. Не скрипит? Ну хорошо. Сцепление такое же жесткое, но оно... Ну жестко, но походу там из-за выжимного или диска. Ну походу, да, но он не скрипит, все. Ну, еще проверить завтра на морозе. Ну, у меня так. обычно на морозе. Ну, хотя если сейчас не скрипит, в принципе, уже не будет скрипеть, он, в принципе, всегда скрипел. Все замечательно. Решили поправить руль. Он немножко смотрит вправо, неудобно ездить. Сейчас вот будем его разбирать и откручивать руль и ставить по-другому.